Я рад всех поприветствовать здесь, на этом мероприятии. Я беспокоился по поводу того, что людей не будет, потому что перенесли с 7 до 9. Тем не менее, я очень признателен, что все равно вы пришли. Сегодня я буду исполнять свои авторские произведения инструментальные, а также песни собственного сочинения в сопровождении скрипки. Меня будет сопровождать Наташа Кудрявцева. Сейчас я хочу сыграть вам произведение под названием «Be Happy», что в переводе означает «Будьте счастливы». В предисловии к этому произведению хотелось бы сказать от себя, что на самом деле, что ни говоря, самое главное в этой жизни счастье, и на самом деле многого не надо, чтобы быть счастливым, и не стоит требовать от окружающих. То есть хочешь быть счастливым, просто будь им, вне зависимости от обстоятельств. Именно об этом расскажет сейчас эта композиция.
А сейчас минутка прозы, и я приглашаю сюда Альбину Рубанову. Вы знаете, однажды в жизни каждого человека обязательно появляются совершенно безобидные, очень искренние, открытые, уютные люди. При знакомстве с ними тебе хочется бесконечно улыбаться, да и вообще ощущение счастья как-то незаметно накрывает с головы до ног. Встречи с такими людьми проходят слишком быстро, потому что ты начинаешь не замечать времени, выпитых кружек чая и перемены обсуждаемых тем. Ты как-то вдруг осознаешь, что тот человек уже близкий и родной. Неважным становится даже тот факт, что с момента вашего знакомства прошла пара недель, дней или даже минут. Просто в компании таких людей ты как будто сам становишься лучше, теплее и гармоничнее. В моменты расставания хочется очень крепко обнять этого волшебного человека, ведь только с ним ты можешь быть самим собой. Только ему можешь выложить все, что так давно ждет своего слушателя у тебя в душе. Ты, кажется, готов пойти вслед за ним даже в неизведанные дали, покорять моря и океаны, куда угодно. Лишь бы чувствовать этот неописуемый уют. Однажды тебе вдруг хочется стать таким же. Хочется излучать тепло, свет, дарить другим людям радость и делать добро. Тогда ты открываешься совершенно с иной стороны. Отрываешься от чересчур важных дел и готовишь родителям, приходящим после работы без сил, вкусный ужин. Тогда ты пишешь друзьям, которые давно не слышали от тебя вестей, что ты соскучился и не против встретиться на днях. Быть уютным человеком очень приятно, хотя и наверняка невероятно трудно. Ведь, к сожалению, в современном мире люди привыкли получать, слишком редко отдавая что-то взамен. Но стоит же попытаться. Спасибо.
Прежде чем я исполню следующую композицию, у меня было предисловие к ней также. Дело в том, что вы наверняка уже слышали, все многие, что ничто в этой жизни не случайно, и композиция, которую я сейчас играю, именно об этом расскажет. Она называется «Поляна судьбы». И она расскажет про то, что бы ни случалось в жизни, все происходит так, как должно быть, и мы просто не видим всю картину причинно-следственных связей, поэтому у нас возникает много вопросов. А потом в конце узнаем, что все в итоге оказалось так, как лучше для нас же. Потому что Вселенная, Бог любит нас и не желает нам плохого. Именно об этом эта композиция. Я снова приглашаю на эту мини-сцену, так скажем, Альбину. Человеку нужен человек, чтобы пить с ним горьковатый кофе,
оставаться рядом на ночлег и интересоваться о здоровье. Чтобы улыбаться просто так, чтобы на сердце стало потеплее, чтобы волноваться. Там сквозняк, одевай-ка тапочки скорее. Человеку нужен человек. Позвонить, послушать его голос. А у нас сегодня выпал снег. Как ты без меня там? Беспокоюсь. Чтобы был приятель, друг, сосед. И еще сопящая под боком, без которой счастья в жизни нет, без которой очень одиноко.
названием «Вальс of a Broken Dream». Природа нашей с вами Вселенной устроена таким образом, что ничего постоянного не бывает в ней. Как правило, после зимы приходит весна, после весны лето. Ну, хоть даже в этом году у нас так не было, но не важно. День сменяется ночью, осенью деревья сбрасывают свои листья, весной появляются новые. Также и с человеком тоже. И в состоянии человека тоже не будет так всегда, что будет только хорошо или только плохо. Настроение будет сменяться, и если какие-то проблемы в жизни, то это не навсегда, это как бы закон Вселенной. И 4 композиции, которые я сейчас сыграю вам в определенной последовательности, как раз-таки символизируют вот этот переход от плохого, депрессивного, мрачного, грустного состояния к состоянию счастья, умиротворения, гармонии и любви.
приходит к тем, кто видел тьму во всем ее убийственном величии, кто плакал от людского безразличия, но безразличным не был никому. Рассвет приходит к тем, кто был в пути, не зная ни усталости, ни лени, кто, обессилев, падал на колени, но поднимался, продолжал идти. И, зажимая волю в кулаки, вдруг находил ромашковое поле. И, задыхаясь от щемящей боли, свои ладони прятал в лепестки. К тем, кто, похоронив свои мечты и помянув их, устремлялся дальше, кто смог среди предательства и фальши не растерять душевной чистоты. Нечаянно в небесной синеве вдруг распахнутся солнечные двери. Рассвет приходит к тем, кто верил в свет, абсурдно, до последнего, но верен. Спасибо. Как уже сказал в начале мероприятия, я также пишу песни со словами. Сейчас я бы некоторые из них хотел вам исполнить. Они на татарском.
қар яуған, балқып қияш батқан жерде біз аша білгенбіз көз салығыз. Yazılmagan jırlar, jırlanmış şakalar. Biz giderbiz, yokka giderbiz, barabız. Следующая песня повеселее. Она называется «Жейге баланнарны там жылытқан шақта», что в переводе с татарского означает «когда солнце освещало летние поляны». Это песня про любовь. Подари нам любовь и счастье. Жеке баланарнадан жылытқан шақта, қадіріңді менен құшақта, насипті яқты күндерден қияшы, нәсірінде ялғанға барашы. Сен мұңсытыңның қарашында, шәфәкәм таң арасында, айны ялгыш ташлап жерге төшкән сабыйсың. Бел, бары сендә минем йөрәк, тик син генә миңа кирәк, яшәү синең йөрәшеңдә Кем булган шакласында күңелгә күңел, Кемдә бул башка бер йөрәк түгел. Белмәгән мәхәббәттән йөрәк әрни, Телемдә авырды җибәрде. Син
называется «Был я намда», и вам продолжаю дарить любовь. Эта песня тоже про любовь. Красиво. По сути, сегодняшний вечер закончился, программа как бы. Да, но тут есть люди, которые слушают мои композиции, может, какие-то нравятся им. Поэтому, если вдруг вы попросите сыграть что-то конкретное из моего, я буду не против, потому что можем и сейчас закончить, но вы так хорошо сидите. Ну, это и по желанию, конечно, если у вас есть еще желание послушать что-то. Да? Memories. Memories, хорошо.
Еще раз благодарю всех. Действительно, для меня это честь такая. Очень приятно. Благодарим за шикарный концерт. Спасибо большое за... Спасибо.